Говорите. Так. Э, э, Дэн, мы хотим от нашей команды Украины поблагодарить э, вас за компанию Биофик, за ее продукт, за возможность. Подождите, ребят. Переводчик, хорошо. Да, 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 да. Вы не забывайте. Мы очень сильно благодарим ваших родителей и всю вашу семью. И сегодня дарим вам подарки. Я же говорила, у нас продолжение будет. Да, вот сегодня продолжение. Ага. Так. Ты Вот таких три глобуса. Это Казахстан, Кавказ и Украина. Это глобус Украины. Наши три, наши три команды. Вот если мы по отдельности были бы, у нас бы не было такой силы. Большое вам спасибо и приглашаем right. <op ownership> вас. Все, вас приглашают в Украину. Это Дану, да? Это Дану, да. Дану. Глобус Дану, а это Дану. Да. А Ух это ты. подарок вашим родителям. Oh, no. Ричард Кирин. Mm -hmm. uh -huh. Смотря oh. вот на, э, на этот подарок, э, мы сюда. хотим, чтобы они вспоминали свою молодость, свою первую любовь. Они поженились когда им всего лет.

там это магнитик. Я никогда не общалась с брендом. Галия меня так подтолкнула своим подарком. От всей команды Евразии подарили э, Круж, кружку? Чайную, чайную пару, yeah, yeah, чайную пару. а rich. мы дарим э, вот такие, they сказали, английские ложки. Mm -hmm. mm -hmm. yeah. Так как бикардио нельзя вот такими размешивать, э, пусть бренда yeah. размешивает мы вас очень сильно благодарим. И еще я хочу сказать, что вот э, я слушала много э, тренировок, тренеров, коучей, и все они говорили, что человек себя чувствует свободным при доходе 10 тысяч долларов в месяц. Yeah. Мы здесь все возраста 50 плюс. Mm -hmm. И только компания Be Epic дала нам возможность почувствовать, как это жить с таким заработком. Some Some

Так, теперь наши лидеры. О-о-о! Oh. Yeah. Оксана Саприка, двойной голубой бриллиант. Это та девушка, которая по финансовому состоянию вынуждена была выехать в Германию на физические работы. Able like, to work properly in her country, so she had to leave her country and move to Germany and do a very, very hard, like less, like very amount was poor uh, and uh, salary she was giving was hard, like poor, and she was working a lot, like 24 hours, seven days a week. Wow. Yeah. We are 38 years И если у меня в сетевом где-то получалось, то у нее не получалось. Почему? И только в компании Be у нее, у нее такие шикарные результаты и по здоровью, и по финансам

Мы начали кушать элевей, и на третий месяц мы уже полетели в Турцию. Это все биопик. Можно я скажу «дорогой день»? Можно. Я очень благодарна за компанию. За возможности и то, что вы делаете мир добрее, здоровее, красивее. Только благодаря вам я начала жить полноценной жизнью. Только благодаря вам у меня э, началось меняться окружение, мысли. И у меня восхищение к вам за то, что вы такой простой, простым людям, вот ваша простота, что вы доступны. Я хочу плакать, но я посмотрела на Галью, говорю, держись. <laughs> Это слезы радости, благодарности за то, что я начала заниматься любимым делом. И я живу биэпиком. Это мое. И я знаю, что через меня многим людям я сделаю вот этот крок в лучшую жизнь.

I'm them. I'm Отдельное спасибо Галине. Это метод дубликации. Мы дублицируем своего наставника. А наставнику нашему тоже нужно был свой наставник. И вот мы дублицируем Галию.

и я поняла, yeah. вот вы все даете своей команде, так как вы, так вся ваша команда такие Дубликация. добрые, искренние. Дубликация. Да, вот этот метод дубликации. И мы это почувствовали, вот это окружение и это спасибо, спасибо. Большое спасибо. вам спасибо. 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 О, спасибо. Дорогие американские друзья, казахские, ну еще есть тут национальности всех, не, как бы не...

Как наш наставник сказала, что мы уже 50 плюс. И потому обращаюсь к вам. Вкусно, за... Спа ва во-первых, э спасибо за продукт, который для мужчин вы сделали тестостерон. <реш> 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 ну, раз мы 50 плюс, сами понимаем. <реш> <реш> от всех, от всех мужчин Украины вам низкий поклон, <реш> <реш> это во-первых. <реш> а во-вторых, пожелание, чтобы быстрее он к нам пришел. Потому что в Америке есть, а у нас уже как бы, ну, мы его хотим. Потому спасибо, что помните за скромно. мужскую сторону. Тому низкий поклон и благодарность то, что помните за мужскую сторону.